Она как скрипка на моем плече. Я ее, подобно скрипачу, себе рукою прижимаю. И волосы струятся по плечу, как музыка немая. Она как скрипка на моем плече. Что знает скрипка о высоком пении? Что я о ней, что пламя о свече, и сам Господь, что знает о творении? Ведь высший дар себя не узнает, а красота превыше дарований. Она себя являет без стараний и одарять собой не устает. Она, как скрипка на моем плече, и очень сложен смысл ее гармоний, но внятен всем, и каждого томит, и для нее никто не посторонний. И отрешась от распри и забот, мы слушаем в минуту просветления то долгое и медленное пение, и узнаем в нем высшее значение, которая себя не узнает.